Це наче мить, бе вірністю і зрадою. Все про мене, тільки серце щемить. А для зарі, що зірвалась і падає, є тільки мить, не погасна ця мить. Наш заводский район ⁇ это район труженик города Николаева. Но когда я вижу понимание проблемах района и города со стороны руководителей предприятий, со стороны культуры, со стороны здравоохранения, настоящих патриотов нашего города, нашего района, и то, что мы делаем, мы делаем это ради нашего подрастающего поколения. У нас родильный дом уже работает больше 30 лет после введения в эксплуатацию. За это время родилось больше 58 тысяч деток. Последнее время наблюдается такое небольшое снижение рождаемости, но все равно в этом году уже за 10 месяцев родилось 1290 маленьких жителей Николаева. В Заводському районі 20 школ. Одна з них вечірня школа, яка нужна для міста. эти ну, 20 школ, які знаходяться, знаєте, о них можна говорити часами. Це 22 стара школа, втори економічні ліцеї, 4 гімназії. Для мене кожна школа, де навчаються наші діти, діти нашого міста, вона є елітною. Школа 22 славиться тим, що вона дає міцні знання. Міцні базові знання, які дають можливість дитині адаптуватися в світі. Дуже наших багато дітей-випускників розкидані по всьому білому світу. Хочу сказати, що школа дуже велика. В неї сьогодні навчається 1354 учні в 42 класах. Працює 110 вчителів, тому резонанс нашої роботи достатньо великий, результатів достатньо багато. Ми пишаємося нашими дітьми. Мы надеемся, что их в жизни ждет всегда что-то хорошее. Свободная страна, свободный выбор. Ну и здоровье самое главное, чтобы их ждало. Ну сколько сделано за этот год, эти новые общепиты и новые кровли. Я вижу, як работают ветеранские організації Великої Отечественной війни. Знаєте, багато лет у нас був Першин Владимир Володимирович председатель организации. організації. Зараз руководілем обласної поротні Николай Арсентьевич. Це люди, настоячі офіцери, настоячі патріоти. Вже 50 років працює в школі інтернаті наш музей. Я думаю, що для нас з вами це велика і користь. І пошана, і велика запорука того, що ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо історію нашого народу. Ми пам'ятаємо імена тих, хто захищали нашу землю, хто віддали, а зараз ще, на жаль, і віддають життя за нашу державу. Начиная с 2014 года несколько сотен машин разного, разной модификации отправлено в зону АТО. В район АТО часто выезжают наши бригады. В силу того, что бывает небольшой ремонт, но регламентный ремонт. Наши бригады выезжают на место и помогают нашим воинам отремонтировать эту технику. Часто приезжают, забирая технику отсюда, приезжают представители САТО. Мы с ними общаемся и узнаем, что необходимо для них, чтобы улучшить, модернизировать. Или же наоборот, знаете, чтобы было даже комфортнее находиться в этой машине, переместить какой-то ящик зипа, более прочно установить кресло или какой-то прибор. Они нам подсказывают, мы это все их просьбы мы удовлетворяем. В Заводском районе масса лечебных учреждений. Это начинает от госпиталя инвалидов войны, областная больница, третий роддом, детская нарюмина больница городская профилактории эти наши, ну и, конечно, БСМП. Знаете, в этом году, наконец-то, и БСМП, и город, и область дождались того, что мы начали строительство нового травмпункта на территории БСМП. У нас находится и областная больница, и областной госпиталь. Вроде и областного подчинения, но они на территории заводского района и лечатся там жители нашего города, нашего района. И самое главное, мы за этот год приобрели столько оборудования, которого у нас не было, начиная там от аппаратов, которые привезли привезены за границей, и нашего как украинского производства. Потому что когда будет аппаратура в руках этих хирургов, этих врачей, там урологов, то и результаты видны. Потому что раньше куда мы ехали операции делать? Киев, Харьков, там, и в, эти, в Днепропетровск в эти, или в Одессу. Сейчас эта медицина уже шаг вперед сделала. Я вижу, и с помощью инердепов, которые поставляют это оборудование для наших больниц, ну и, конечно, и городской бюджет. Команда у Дергунова в сильно. Первым делом мы Каждую больницу, каждую поликлинику или каждую амбулаторию стараемся поставить нормальное современное оборудование, потому что люди наши достойны этого обслуживаться на высоком медицинском уровне. Амбулатории 2, 7 и 8 обслуживают население жителей Намыва. Это 30 тысяч человек, из них 6 тысяч детей. Рядом с домом, ну, и здесь все есть, как говорится, ну, хорошего, да, в этом, что удобно так. Проблемы имеются, несмотря на то, что у нас такие условия хорошие, и чистое, и, чисто, и тепло, и укомплектованы оборудованием. Самая большая проблема на сегодня – это укомплектованность кадрами, особенно кадрами врачебными. По лечебному учреждению у нас 50… 5-57% укомплектованность из них, это врачи предпенсионного возраста и молодые исполкомы и управление охраны здоровья построило в районе обслуживания три квартиры, которые вы отдали молодым специалистам бесплатно. Заводский район – это сердце спорта города Николаева знаете, начиная от улицы Спортивной и заканчивая нашими стадионами. В районе три стадиона. Центральный городской стадион, Московская, Чегирина Пограничная, ЮНЕС и Садовая, Чегрина, ДСШ, США три стадиона. Это, ну, если нашему центральному стадиону в прошлом году было 50 лет, а это еще старший стадион. мне нравится программа поднятия и развития этого спорта. А проекты и задумка на следующий 17-18 год на строительстве этих старых стадионов на Чигирина и на садовой Это и постройка новых спортзалов для игровых видов спорта Это и реконструкция, это и беговые дорожки У нас работает где руководители Машкин, господкомитет у нас работает Знаете, и на Намыве этот фок, да, областной, но опять же жители, дети нашего района и вот эта вот программа реконструкции и строительства стадиона центрального, депутатский корпус сейчас активно занялся строительством новых футбольных тренировочных полей, нового легкоатлетического манежа. Спортшкола «Надежда», где наши баскетболисты, где наша высшая Лига баскетбола играет. И тоже она на высоком уровне в чемпионате страны и для развития наших детей. Перспектива этого спортивного сооружения положительная. Нынче бизнесмены и проявили инициативу и выделили денежные средства на проектно-сметную документацию. Мы как Союз Аполлон к этому спортивному служению еще планируется пристроить три корпуса. На территории отведена этому спортивному сооружению, где предусматривается два корпуса гардеробных, душевых и спортивный зал 15 на 24, это даст еще больше увеличить посещение детей. Вот сегодня в нашем прокручивается в день проходит порядка 500-600 человек в день проходит на занятиях, а даст нам еще увеличить порядка на 150 еще больше мест. 11 детских спортивных школ города Николаева, которые не имеют собственно спортивных сооружений зимний все они здесь занимаются деньги есть есть деньги не в полном объеме сколько выделено миллион пятьсот пятьдесят две тысячи а сколько все всех нужно освоить 4 миллиона 600 тысяч и он будет как лялечка да думаю что он проживет еще больше чем 25 лет Наши девочки отделения художественной гимнастики участвуют в чемпионатах Украины довольно неплохо. Мальчики отделения футбола играют по первой лиге чемпионата Украины. Также неплохо выступают. У нас даже есть те э, кандидаты в другие команды мастеров, и в Днепропетровске, в Николаев. Мы стараемся, у нас примерно где-то 10 тренеров отделения художественной гимнастики, 8 тренеров отделения футбола. Мы на все соревнования стараемся, чтобы ездили наши э, дети на все соревнования за счет бюджета города Николаева. Да Стадион Юность ⁇ это масса. Присутствующих людей в прошлый год представлял собой до 10 тысяч человек, прошедших через этот стадион. Это взрослые, это молодые, сильные, здоровые. Это представляют собой и ученики этой ближайшей школы. Это начиная с 6 часов утра и кончая 10 часами. Это в основном как раз школьники, которые проводят здесь свое свободное время и э, школы, которые участвуют в различных спортивных мероприятиях. Киевская да! Динамо! Да! Шахтер! Да! Спортивные площадки начинают Намыва и заканчивая в Ялтах. Знаете, в Ялтах сделали такую спортивную площадку, что не в районах высокоэтажных нету таких спортивных площадок. И мне нравится программа и мэра и города, и депутатского корпуса, что наконец-то город повернулся лицом к отдаленным районам города Николаева. Еще у нас такой сейчас замысел, кроме этой спортивной площадки, на углу первой сквозной и 5 ялтинской мы хотим построить сцену, чтобы мы могли собираться там для культурного отдыха жителей, э, сделать утренники. такую агитплощадочку, чтобы у нас была, как в былые времена, э, с лавочками, чтобы проводить утренники там, э, новогодние и другие праздники, которые мы, потому что люди в Ялтах проживут в основном э, небогатые люди, которые не все могут себе позволить пойти куда-то в город на дорогие концерты. А здесь мы себя организуем, у нас есть свои прекрасные артисты. И знаете, кто бы обижался, были не обижался, но мы в этом году так усиленно начали ремонт и строительство нового дорог, даже строительство новых дорог и ремонт. Если в Малой Большой Коренихе люди никогда не видели этого асфальта или эти ялты, ну, что-то название там э, улиц, просто народ не верил что в этом году будут у них дороги на первой сквозной, на второй сквозной, на первой ялтинской. Если вернуться в те 50-е, 60-е годы, это были очень сложные и тяжелые годы для нас с Ялт. Тогда вот где мы стоим сейчас на этой дороге 5-й ялтинской, здесь текление частоты с мясокомбината. Здесь невозможно было не только ездить, а невозможно было ходить. Когда у нас организовался комитет самоуправления, вот тогда наши ялты, можно сказать, расцвели. У нас проложилась и дорога, вот и бетонная, а уже в настоящее время улицы наши многие уже асфальтированные. Когда мы возвращаемся с города, вы знаете, мы заходим в наши Ялты, вот идем по нашей бетонке, мы идем вроде по советской. У нас так светло, так что наша жизнь стала веселей, красивей и интересней. Это стратегия исполнительной власти города Николаева. Это в том числе и глава района, который держит руку на пульсе и передает наветы и заветы граждан. И в том числе и депутатский корпус, который на сегодняшний день, ну скажем, активно работает с нашими жителями, с избирателями, с николайцами. И мы уже, скажем, уделяем внимание не только центру, а тем районам, которые вот этого внимания не получали там десятки лет. Невозможно за один год сделать то, что не делалось 200 лет. Да? Поэтому мы идем туда, мы идем в отдаленные районы и будем уделять внимание не только, не только жителям многоэтажных домов, но и жителям одноэтажного э, частного сектора. альмаматер льотчиків практиків так можна назвати Миколаїв. Адже там діє спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних спеціалістів. Уже 55 років поспіль. У закладі свій рівень підвищують усі вітчизняні військові авіатори. Навчальний процес побудований таким чином: спочатку проводиться комплекс теоретичних занять в навчальних класах, потім проводиться тренажна підготовка на нашій тренажній базі, яка є до речі. Унікальною за окремими зразками це єдина створена така база в Україні взагалі для проведення тренажної підготовки льотного складу, а також фахівців груп керівництва польотами. Потім, за участю нашого льотного складу, який виступає в якості інспекторів інструкторів, проводиться практична підготовка. Вже на авіаційній техніці при виконанні польотів на аеродромі Кульбакіна. для підготовки в наш центр надходять військовослужбовці, які підвищують свій рівень кваліфікації раз на 5 років, а також при ті військовослужбовці, які висуваються на вищі посади по службі, а також ті, які перенавчаються на інші типи літальних апаратів. Если бы не было самого главного принципа, студенты, преподаватели, сотрудники живут и работают под единым, как мы говорим, гаслом ⁇ Мы единая семья Миколаевского национального аграрного университета ⁇ И это дает возможность, имея такую команду, вы знаете, ставить те невыполнимые задачи, которые у нас будут. Наука производство и образование. И когда это в едином ключе, то тогда это дает самый главный вопрос, вот как мы сейчас работаем, что наши студенты в Украине востребованы. 250-300 человек у нас ежегодно бывает за границей, ежегодно, где они проходят практику. Но они, я вам хочу сказать, из 5 лет, давайте так, всего осталось за границей у нас два человека, а из полторы тысячи человек все сказали: да, мы побывали там. Ми увиділи, як і все. Ми можемо працювати. Ми дуже, тим більше українська нація, це дуже патріоти, нашої нашого студенти це реальні патріоти нашої України, єдине, независима, ніділима. Зробити так, щоб Україна почала швидкими э, темпами йти до свого розквіту. Ну, треба для початку, щоб люди, які займаються... Державним розвитком, державною політикою необхідно, щоб вони дійсно полюбили нашу країну, нашу батьківщину. І робили все для того, щоб вона розквітала, не для того, щоб розквітали вони. Карта району. Скажіть, будь ласка, де вам найбільше? Тут? Була буквально два роки тому, Це у нас трилібусна лінія намив старий жд вокзал, привокзальний ринок. И тогда по, по просьбе жителей на леско по просьбе просто горожан, открыли этот четвертый маршрут троллейбуса. Ну скажите, лучше все-таки стало, что троллейбус спустились? Ну конечно, а как? А как? Да, да не орите, что вы орете сейчас? Ничего страшного. Претензий никаких, все хорошо, но денег мало. Но все равно спасибо и за это. Что единственное мне бы хотелось бы сказать, что вот шестерка, которая идет на Колос за вторым роддомом остановкой, вот там нужно перенести остановку, потому что там очень страшно. С приходом нового руководителя, значит, трамвай на троллейбусные предприятия работают очень хорошо. За последние вот эти вот два года муниципальный транспорт в городе Николаеве, это такая жизнеобеспечающая артерия, что без с муниципального транспорта, без трамвая, без троллейбуса, жизнь города останавливается. Следующий год богатый на юбилей. У нас 120 лет будет конки. Это предшественник Николаевского электрического трамвая. И в следующем году у нас будет 50 лет пуску троллейбусного движения в городе Николаеве. Хотим в следующем году приобрести так называемые до транс Дуа троллейбусы, которые ходят на электрическом ходу, автономном электрическом ходу. Мы сможем запустить эти троллейбусы на Корениху, на Матвеевку. Я думаю, это будет большой подарок для горожан. За два последних года мы приобрели 6 новых троллейбусов МАЗ низкопольных, приобрели 33 троллейбуса типа Шкода, приобрели 12 троллейбусов Татра. Тенденция к улучшению на предприятии есть. Я думаю, что так и будет благодаря, опять-таки, нашему депутатскому корпусу, благодаря нашему мэру на предприятии все будет хорошо. Потому что электротранспорт – это экологически чистый транспорт, который надо развивать в городе Николаеве и стремиться как можно больше выпускать на линию трамваев и троллейбусов. Были негативные моменты, но есть уже такие проблески хорошие. Это вновь созданные рабочие места, вновь созданные предприятия. как бы считаем Пироция это районным предприятием, потому что мы и гордимся этим, что мы являемся бюджетообразующим предприятием нашего района. Ну а если брать действительно серьезно и честно, конечно, результаты работы нашего предприятия и наших людей влияют и на показатели, и достоинства и города, и, наверное, юга Украины. Особенно это, конечно, связано с работой строительной отрасли нашего хозяйства так как мы являемся, наверное, действительно э, лидером в производстве строительных материалов с цемента на юге Украины. Конкурс такой среди предприятий, среди учреждений «Цветы на предприятии». Как мне было приятно в этом году, что наш завод ЖБИ наш, э, победил в номинации «Цветы на предприятии». Вы мне извините, щебень, песок, цемент, бетон, и какой здесь оазис и какая красота. Наше предприятие ⁇ это единственное предприятие сегодня на территории Украины которая сумела сохранить в себе все технологии и способность проектировать и создавать специальное оборудование для нужд атомной энергетики, железнодорожного транспорта, а также Министерства обороны Украины. На сегодняшний день предприятие выпускает более трех тысяч видов продукции для различных отраслей, в зависимости от того, где техника эксплуатируется и какие требования к ней предъявляются. География заказов Украина и Ближняя Европа, а также э, Дальняя Азия, это Индия, Вьетнам, Китай. Ну а отрадно, что вот за последние этих 8-10 лет уже начинают появляться новые предприятия. Это пришли люди с головой. Это люди рисковали и кредитами, это люди рисковали заводить иностранный капитал, капитал Украины. Я вижу, как сутками круглосуточно работает их предприятие, как оно обеспечат и город и Украину своими налогами. Децентрализация работает и будет работать, и я буду добиваться. Для меня в первую очередь децентрализация это налоговая децентрализация. Я хочу, чтобы в городе Николаеве оставалось больше налогов, чтобы те деньги, которые мы зарабатываем от портовой инфраструктуры, оставались в Николаеве. Я буду этого добиваться. Я пока вижу только поддержку некоторых депутатов из нашего городского совета. Многие считают мою идею сумасшедшей, что этого mm -hmm. мы этого не добьемся. Это как бы глупая борьба, но ну, я все равно буду добиваться о том, чтобы мы получали хотя бы часть тех налогов, которые сейчас платят порты. Я против дополнительных налогов, но я за то, чтобы их правильно децентрализировали. Депутатская группа Заводского района, которую мы собираемся каждый месяц и по поводу жизнедеятельности города, никакой политики. Все четыре фракции, которые у меня в депутатской группе, один недостаток, такая выборная система у нас, что у меня 14 округов в Заводском районе, а закрытый депутатами 11. Но я благодарен всем депутатам, соседям по меже, которые и участвуют, и администрация, и город участвуют, не забыли Этих, этих районах, где нет депутатов. Мы сразу договорились с первого месяца работы, ребят, работаем для людей, работаем для нашего людей по Хэллоуику, для наших детей, для нашего города. И вот это я понимание вижу у всех депутатов заводского района. Каждый болеет за свой квартал, переулок, за улицу. Начиная от детских спортивных площадок и заканчивая объектами, которые нужны и для детей, и для взрослых. Люди нашего района – это Люди, які ковали, куют и, я надеюсь, будуть ковать славу нашого заводського району. Більшої 125 двадцяти п'ятисячні райони це настоячі работяги, це настоячі учені, это настоячі преподавателі, врачі і настоящая громада города Ніколаєва. В Україні є майбутнє, коли воно настане залежить від людей, від українців, коли настане світле майбутнє. Все як мара в цьому світі бунтуючим, є тільки мить і нема вороття, є тільки мить, де минула й будучина саме отак і завиться життям.